Урок 17. Братья и сестры, мы продолжаем тему сегодня о том, как развивать твои потенциалы. Или как мы называем тему? Как развивать твои лидерские потенциалы. Но, братья и сестры, я говорил о том, что Бог не создал никого быть внизу. Бог никого не создал быть только, последователем. Бог всех нас создал, чтобы мы были кем-то, чтобы мы стали кем-то во Христе Иисусе. Но, братья и сестры, особенно если вы во Христе, Бог не просто так вас избрал, не просто так вас спас, не просто так вас вывел из мира, из Египта. Бог имеет какая-то сила, и она не какую-то маленькую, ничтожную силу в вашей жизни, для вашей жизни. Но, братья и сестры, вы согласитесь с тем, что есть люди, которые становятся великими и известными. И они в меньшинстве. Остальные следуют. Большинство людей, которые живут на планете Земля, они всего лишь последователи. Где-то 2% человечества, от 2 до 20, ведет весь остальное человечество. Вы заметили это? Этот мир катастрофически нуждается в лидерах. Братья и сестры, отметьте мои слова. Этот мир катастрофически нуждается в лидерах. Лидер – это наш общественный недостаток. Как мы это называем? Дефицит. Поэтому, братья и сестры, послушайте меня. Я дал определение великим людям. Какое определение? Я вам напомню. Великие люди стали великими не потому, что они родились великими. Великие люди стали великими не обязательно потому, что они родились золотой ложкой в рта. Они стали великими, великие люди стали великими только благодаря тому, что они смогли сделать сверх себя. Они смогли сделать сверхъестественные события, или делать сверхъестественные подвиги, сверхъестественные вещи. Они смогли делать сверхъестественные вещи. Но последующее приложение более важно, чем то, что я вам сказал. Почему они смогли сделать сверхъестественные вещи и сверх себя? Только благодаря тому, что когда-то обстоятельства выдавило это сверхъестественное из них. Только потому, что обстоятельства и ситуации их жизненные давило на них. Лидеры становятся лидерами, люди становятся великими только тогда, когда какие-то сверхъестественные обстоятельства, какие-то сверхъестественные ситуации давят на них. Это при этом люди рождают свои потенциалы, они раскрывают свои потенциалы, свои силы. Так что человечество бы никогда не нашла свет, энергию или электричество, если бы не было нужды. Это благодаря нужде в энергии заставило человечество искать энергию. Мы начали искать энергию по-разному. Сначала мы искали через 2 камня. Мы брали 2 камней вместе, ударили их вместе, чтобы получить какую-то энергию. Это было очень примитивно, но сработало. Но это нас не удовлетворило. И благодаря этому неудовлетворению мы продолжали двигаться вперед. Мы продолжали искать. И мы дошли до того, что мы имеем сегодня. Прошлое занятие я говорил об Эдисоне. Эдисон.
который изобретел, что он изобретел лампу. Я говорил про это, когда я говорил о том, что как мы можем выявить себя, наши скрытые потенциалы. Я говорил, что это одно из условий, чтобы выявить себя скрытые потенциалы. Это никогда не сдаваться, или как я сказал, это никогда не сдаваться. То есть продолжать, то есть быть инициативными, то есть всегда рождать идеи, потому что он не сдавался. Он продолжал рождать новые идеи. Он потерпел поражение один раз, он новые идеи, он применял это новые идеи. Поэтому, братья и сестры, лидеры никогда не считают свои проблемы за горе. Лидеры и великие люди превращают свои горе, свои открытия, в открытие, какие-то откровения, в какие-то, какой синоним еще есть. В откровение, в открытие, великое открытие своей жизни. Люди, которые жалуются и ропщут по своим обстоятельствам, это люди, которые внизу, маленькие и незначительные, и вряд ли они что-то добьются в жизни. Но великие люди, когда они в сложных обстоятельствах, когда они в проблемах, они выявляют в этой проблеме какой-то источник. Они находят в своих долинах источники. Братья и сестры, не будь из тех, которые жалуются на всех и на все. Будь из тех, которые говорят, если это обстоятельство есть, что я могу максимально взять с нее или с него. Что Бог хочет меня учить здесь. Что я могу открыть себя. Как я могу ближе быть к Богу и с Богом. Что я могу созидать здесь. Что я могу себя здесь открыть. Великие люди, это люди, которые максимально воспользовались их минусы. Их неблагополучные обстоятельства. Они максимально реализовались в неблагоприятных обстоятельствах. Я говорил вам, Макферсоне, Simple, как ее зовут правильно? Simple Макферсон. Не, Макферсон. Simple, Эми, да. Эми Макферсон. Эми Simple Макферсон, да. Эми Simple Макферсон. Она вообще не могла проповедовать раньше. Она не имела даже права, ее максимум, ее звание, это была жена пастора. Но благодаря неблагоприятным обстоятельствам, которые с ней произошло, ее муж трагически погиб. И из-за этого она приняла решение служить Господу и сделать то, что он не мог сделать. И она стала одной из самых известных проповедников 20 века. И через нее понялась это Катрин Кульман. И она сделала, она привела больше людей к Богу, чем Катрин Кульман, чем больше мужчин, которые жили. То есть мы говорили тоже о Джон Джелек. Мы говорили об этом. Но сегодня я не буду повторять то, что мы уже говорили. Вы можете покупать кассеты. Сегодня мы продолжаем учение на теме, как выявлять свои лидерские потенциалы. Или как мы называем эту тему? Как развивать свои. Это общая тема, как развивать. А как под темой, которые мы начали, 2 пункта мы рассмотрели. Или 3 пункта. 2 пункта. Как мы называем это? Как мы называем? Как? Я не слышу. С помощью чего ты сможешь, как? Раскрыть свои скрытые потенциалы. Так, внутренние потенциалы. С помощью чего ты сможешь
раскрыть свои внутренние потенциалы. Первое, мы говорили, что человек, который хочет развивать свои потенциалы скрытые, должен быть независимым и инициативным. Ты должен быть взрослым, чтобы сам принимать решения. И мы говорили много об этом. Я говорил об этом 40 минут. Много чего. Так что, если ты хочешь, кассета тоже есть. А также второе, мы говорили, что человек, который хочет достичь что-то в жизни, который хочет быть лидером и успешным в жизни, хочет быть великим в этой жизни, должен быть человек, который умеет управлять собой. Так? Особенно в противящихся ситуациях. Но сегодня я продолжаю эту тему. Это с одной стороны я начал, это можно то, что мы уже писали об этом, о том, что должен быть человек, который себя может контролировать. Можно написать А. Теперь мы продолжаем эту тему. Человек, который хочет добиться что-то великое в жизни, должен контролировать свои эмоции. Это может быть Б. Это развитие этого же последнего пункта, который мы рассмотрели с вами в прошлый раз. Это Б. Продолжается. Вы поняли, что я имею в виду? А, Б. Аминь. Если брат и сестра, братья и сестры, послушайте. Если вы хотите идти далеко с Богом, но не только с Богом, если вы хотите в этом мире добить какой-то значительный успех, вы должны быть человеком, который умеет поставить под контролем, под своим контролем, свои эмоции. Я же уделил внимание сегодня на эмоции. Вы должны быть человек, который умеет владеть собой и контролировать свои эмоции. Поставить под собой свои эмоции. Now, если вы сможете контролировать себя и ставить под собой свои разные чувства и эмоции, то этим самым вы раскроете в себе другие потенциалы, которые у вас есть. Почему я говорю о эмоциях и чувствах? Потому что это относится к телу. Ну, душе тоже. Душа и тело. Now, послушайте, братья и сестры. Душа и тело – это не то, что должно тебя руководить в жизни. Тело и душа, они низкие вещи требуют. Их потребности, они вещи низкого, ничтожного. И если ты подашься и будешь руководимый твоими чувствами и эмоциями, слушай, ты скоро превратишься в человеческое животное. Ты вроде бы человек, но ты станешь животным. Допустим, наше чувство и эмоция, наше тело требует, допустим, алкоголь. Как некоторые, мы хотим пить на свидание или на свадьбах, или где угодно. Каждый день льется водка, или, или наркоман. Это то, что тело наше требует. Это то, что мы чувствуем. Я чувствую, что я хочу. Now, братья и сестры, давайте экспериментируем. Допустим, я поддаюсь, и я принимаю решение пить сколько я хочу, колоться сколько я хочу. Кем я стану в жизни? Кем я стану в жизни? Падшим человеком. Падшим, маленьким. Падшим, малым человеком стану в жизни. Это с одной стороны. Но с другой стороны, братья и сестры, если я смогу, как человек духовного содержания, контролировать вот эти чувства, могу пить. Это не тяжело человеку не пить. Это не какой-то большой труд, чтобы пить. Даже есть некоторые, которые предлагают пить бесплатно. Видишь? Поэтому это не большой такой-то проблема, чтобы пить. Все могут пить. Но если я не буду пить, контролирую себя, решил быть, просто воздержаться от этого. Слушай, пока ты воздерживаешься от всей потребности твоей плоти,
Твой дух рождает что-то другое. Твой дух рождает какое-то другое занятие. Твоя душа, твой менталитет, твой интеллект рождает что-то более прогрессивное. Что более... Потому что если ты не кормишь душу, душу и плоти, значит ты должен чему-то кормить. Либо интеллекту, либо духу своему. Поэтому этим самым, потому что ты удерживаешься от наркотики, от алкоголя, допустим, от сигареты, потому что ты удерживаешься от этого, ты вынужден будешь смотреть внутри себя, чтобы развивать другие потребности, другие, потенциалы, которые у тебя закрыты там. Я не имею в виду только алкоголь и наркотики. То есть, когда я говорю об эмоции, что поставь эмоцию свою под собой, я имею в виду, допустим, тот же секс. Очень многие люди тоже зависимы от сексуального чувства, эмоций. Допустим, мы думаем, это хорошо встречаться, иметь женщин. Бог думает, это не самое лучшее. Самое идеальное. Бог создал нас, и Он знает, что идеальное. Это жениться и иметь секс, интимные отношения с своей женой. Но я могу сказать, нет, не нравится женщине. Кому не нравится? Всем мужчинам, по крайней мере, нравится. И наоборот, женщинам тоже нравятся, мужчины. Но если я говорю женщина, я женщина. Я хочу, чтобы, знаете, я хочу, чтобы я нравилась людям. И твое чувство не просто сначала очень нравится всем, и чтобы ты понравилась всем, ты хочешь выглядеть так, чтобы понравиться всем. Сначала ты делаешь прически хорошо, всю жизнь ты делаешь прически хорошие, а потом делаешь косметики хорошие, всю жизнь ты посвящаешь этим. Ты видишь, что это привлекло каких-то людей, а потом перестало не совсем, не сильно привлекает больше. Ты тогда говоришь, надо что-то другое делать. Потребность чувства и эмоций и тела увеличивается. Значит, я продолжаю низко думать и продолжаю концентрировать, как я еще могу больше людей привлекать. Надо очень, не коров, это очень вот такой, который держит, облегающий, обтягивающий, как можно, чтобы вообще уже все было обтянуто. Вот тогда, может быть, кого-то привлечет. Это кое-кого привлекает, слава Богу. Хорошо. Но не все. Я ищу больше. Тогда ты видишь, может быть, вообще без юбок одеты. Есть такие. И ты видишь, что то есть, это ты будешь жить в этом, и ты можешь потянуть, утонуть в этом мысли. А потом это не хватит тебе только привлекать людей глазами только. Ты захочешь жить с ними. Потому что ты видишь, что, на меня обращал внимание. Но твоя проблема придет, когда ты обнаружишь, что не только один мужчина обращает на тебя внимание. Есть много, которые обращают на тебя внимание. Ты хочешь, чтобы он почувствовал, что да, я такая. И ты хочешь, чтобы он тоже почувствовал. Ты захочешь, чтобы он тоже почувствовал. Ты начинаешь жить с мужчинами. Брат, сестры, скажите мне, пожалуйста, если я начну жить по своим сексуальным вожделениям, всю свою жизнь, хочу спать со всеми мужчинами, которые я хочу. Или которые нравятся. Вы знаете вообще, как женщины, что вам нравится, очень много мужчин нравится. Бывает в жизни. За всю жизнь ты видишь больше 1000, может быть 100 мужчин, которые нравятся. Если ты очень жить со всеми, которые нравятся, слушай, кого превратится такая женщина? Она превратится в женщину, легкого поведения. Они все перестанут уважать ее. Они начнут ее использовать как одежду или туфли. То есть она просто упадет, и она потеряет всякое внутреннее содержание. То есть, это как животное тоже, как собака или какое-то другое. То же самое с мужчиной, То же самое мужчина, это значит, я подался мои чувства, сексуальные чувства, удовлетвориться. Слушай, но я говорю, что одно из условий, и как ты можешь, один из способов, как ты можешь развивать свои скрытые потенциалы,
это удалиться, и это поставить под собой твои чувства и эмоции. Это контролировать того, что хочет твоя плоть. Это поставить под контролем того, что хочет твоя тело, или твоя эмоция, или твое чувство. Что происходит, допустим, когда я пришел к Богу, когда я был в миру, я тоже жил так. Но когда я пришел к Богу, я дал себе слово, дал моим друзьям слово. Я сказал, я останавливаю, прекращаю всякое отношение с женщинами. И я не прикоснусь к одной женщине сексуально. Так, до моего женитьбы. Пока я не встречусь с женщиной, с которой Бог не даст, пока я не услышу от Бога, что это моя жена, я не трону ее. И я даже не трону женщин вообще до того, как я встречусь с моей женой. И вы знаете, Бог мне помог удержаться таким образом 8 лет. Это было как такой горячий тип время, как раз 19 лет до 27 лет. Это такое время, когда твой организм очень активный, чувства и эмоции. Но потому что я стал верующим, я решил жить по Слову Божьему. Я перестал пить, я не пил никогда, я не курил, я не кололся, и я не гулял с женщинами. И это мой эксперимент, это мой опыт. Вы знаете, в школе у себя на родине я так. Я не стал самым лучшим, я всегда хорошо учился, но не стал самым лучшим, первый или второй. Я всегда в десятку походил. Для меня, если я входил в десятку, это то есть самое, что отлично. Но когда я стал верующим, я перестал делать то, что мои эмоции и мои чувства диктовали мне. Раньше мои чувства диктовали мне танцевать в дискотеке каждую неделю, с утра до вечера, почти каждые 3 дня, каждые 2 дня. Но я перестал эти вещи делать, то, что мои организмы и чувства, я начал контролировать свои чувства и страсть, и ставить их под контролем. Когда я начал это делать, я не делал то, что чувства мне говорит делать. Я начал раскрывать в себе новые потенциалы, оказывается, что я могу что-то другое делать. Оказывается, что я могу стать отличником. Оказывается, что я могу сидеть Раньше я никогда не сидел в библиотеке. Ты что? Сидеть в библиотеке? Оказывается, что я тоже могу сидеть в библиотеке по 6 часов в день. Я поступил в университет и начал сидеть в библиотеке 6 часов в день. Оказывается, что я могу быть отличником. Не просто отличником, но самым лучшим. Я учился в университете, где 16 тысяч студентов. В факультете журналистики. При Советском Союзе 10 лет тому назад. И факультет журналистики это журналистика, это самая популярная профессия. Престижный, самый престижный факультет. И он считается, больше конкуренции там. И только умные туда поступают. Вот. И только два факультета такие были самые престижные. Это факультет физики, в университете, где я учился. Вообще я думал по Союзу. И журналистики. Это мы были такие много факультетов в университете, но эти самые большие, самые влиятельные, самые престижные в университете. И я там учился. Я учился среди русских. И я не говорил по-русски хорошо. Я иностранец. Я учился русскому языку только 1 год. Но потому что я не пил, я мог с помощью Божьей, просто потому что я христианин, контролировать. Я даже не знал, что это ведет к чему-то великому. Я не знал, что это открывает что-то в себе. Какие-то потенциалы скрытые. Я даже этого не знал. Я просто жил как христианин. Потому я начал контролировать и ставить под собой эти мои чувства и эмоции. Слушай, я перечислю вам, какие потенциалы открылись во мне. Раньше я был верующим, но я был грустным верующим. Вы можете себе представить, что пастор Сонди когда-то был грустным. Верующим. Вы не можете себе представить. А я был грустным. Боялся улыбаться, боялся смеяться, боялся, как кто-то не поймет, хорошо? Но когда я эти все другие чувства, которым я себе отдавал раньше, которые контролировали меня раньше, Бог начал развивать меня, то, что мне поможет потом на служении.
Это открыто. Потому что до того я не мог говорить привет или меня зовут что-то перед людьми. Я начну плакать. Я бы стеснительный и так далее, скрытый. Бог меня освободил от этого. Он начал развивать меня смелость, вдохновение. Он начал развивать меня, общительность с людьми. Жизнерадостно. И потом, может быть, это не очень важно для вас, но он дал мне способность заниматься лучше спортом. Я начал заниматься спортом. Я хорошо занимался. Я не принимал таблетки и так далее, но я был хорошо, с хорошим спортсменом. Потом Бог делал огромнейшие работы во мне, просто чисто духовно. Все то, что я есть сегодня, это не что я учил где-то. Я был верующим всего лишь 6 месяцев до того, как я приехал в Советский Союз. Всего лишь 6 месяцев. Что ты можешь учить за 6 месяцев до приезда сюда? Я приехал сюда и жил здесь все это время. Но благодаря этим Божьим принципам, которые Он дал нам, оказывается, что это что-то рождает в нас. Какой-то потенциал. Если ты будешь жить по слову, просто жить по слову. Изучать Библию, жить по этому. Все то, что у меня есть сегодня, эти все потенциалы были во мне. Я не имел их, я не видел их, но они были во мне. Но благодаря тому, что я учился в это время, и это время удержания для меня, контроля своей эмоций, развивалось все то, что мы сейчас имеем. Конечно, я читал много, конечно, я занимался много, потому что я не ходил в дискотеки, как все. Представляете, в советские времена. В советское время. Это общежитие, иностранцы, куча иностранцев. Одни только занимались студенты. А дискотеки, а-ля Пугачева, Modern Time, Modern Talkie. Это в то время, когда я учился. Это женщины по общежитиям, они переспят между собой там все кругом. И все. И фильмы, и художественные. Я был единственный, черный, или как это, как вы говорили, белая ворона. Не черная, а белая ворона. Вот. Но, братья, оказывается, это для них я оказался белым вороном. Но для Бога, Бог работал во мне. Братья, когда ты таким образом контролируешь и ставишь свои чувства, ты хочешь сказать, что у меня не было желания к женщинам. О, еще как. Ты хочешь сказать, у меня не было желания ходить в дискотеку. О, еще как. Я был там. У меня все это было. Но работая над собой, чтобы ставить чувства по своим духом, по своей личности, по своей диктовке, сделала мне личностью. И с меня получилась личность. Я приехал сюда 19-летний мальчик. Я стал личностью, я стал пастором. И кроме того, все, кто приходит в нашу церковь, никто мне не дает 30. Все, кто приходит в нашу церковь, говорит, что мне 45. Серьезно? Представляете? Я не знаю, кто-нибудь слышал, как люди говорят об этом? Я даже хожу в кабинете. О, вы такой молодой, а мы думали, что вы какой-то большой человек. А? Вам больше 30. Вы тоже думали? Вы ошиблись, получилось. И я часто удивлялся. Откуда это все? Не понял. Но я знаю, что теперь, когда я начал изучать эту тему, что потому что Бог какими-то средствами помог мне развивать скрытые потенциалы в мне. Когда я приехал сюда, я никогда не читал одну проповедь. Никогда не вел домашнюю группу. Максимум, что я делал, я стоял в группе порядка. Интересно? Слушайте, я просто думаю, что эти низкие вещи, как чувства, страсть, эмоции, очень часто правят нами или ищут нас править. Но, братья, если ты сможешь контролировать их, Бог развить,
За это время он поднимет какие-то что-то в тебе лучше гораздо, которое тебе поможет в жизни. Допустим, давайте возьмем другие чувства, кроме страсти. Есть чувство обиды. И, есть люди, которые любят обижаться и нервничать. Слушай, это тоже чувство, которое у всех людей было. У всех людей есть. У всех есть чувство обиды. Но я тебе говорю, даже если это маленькое чувство, ты не сможешь его контролировать. Ты будешь подниматься и падать. У тебя не будет устройства в жизни. Слушайте, укажите мне на счастливую семью, где у мужа или у жены есть гнев. Или раздражение. Гнев и раздражение. Укажите мне на одну счастливую семью, где существует гнев. Я вам докажу, что нет во всем земном шаре такой счастливой семьи. Если есть гнев, либо у мужа, либо у жены, не будет счастья. О, Господи, не может быть, потому что ты поддался низкому употреблению. Ты поддался низкой потребности жизни. Ты не обладал победу, ты не одержал победу над собой. Ты не одержал победу над своим чувством. Ты не одержал победу над своей эмоцией. И это будет тебя в зеркалку ставить, куда бы ты не шел. А это чувство гнева поставит тебя в зеркалку, свою семью распадется, как бы ты ни хотел. Это гнев или зависть, да? Это зависть, когда ты думаешь плохо о своей жене, что, может быть, она гуляет, или это зависть, да? Ревность. Или у тебя есть ревность. Это тоже чувство низкого потребления, низкого потребности жизни, низкой потребности. Это чувство, вещи, которые мы должны ставить под собой. Если ты не одержишь над этим победой, слушай. И это взорвет твою семью. Это как взрывчатка, которая взорвет твое отношение с людьми на работе. Но это вещи, которые всегда тебе будут всегда мешать. Поэтому, братья и сестры, позвольте мне вам заявить, что человек, который хочет стать великим в этой жизни, должен управлять хорошо свои чувства и свои эмоции. Но позвольте мне заявить вам, что если вы хотите стать кем-то здесь, чтобы развивались ваши потенциалы, вы должны поставить очень много я могу назвать, не только обида, я могу назвать, допустим, раздражение. Если ты раздраженный человек, ты никогда не вписываешься в коллектив. Ты никогда не можешь стать великим, потому что человек, который станет кем-то в жизни, должен уметь хорошо работать с командой, коллективом. Он должен уметь слушать, уметь выслушать других, уметь принимать разные точки зрения и держать себя под контролем. Я был в Борисполе в среду. Наша церковь там 1,5 года. И у них 500 человек. И пастор, который у нас там, пастор Саша, представляя меня, говорил. Я хочу вам сказать, что все то, что у меня есть сегодня, это благодаря тому, что Бог меня привел к пастору Сандей. Если бы я не работал и не жил с ним, я бы не состоялся как пастор. Он говорит, потому что я бы всех, кого Бог мне привел сегодня, я бы всех разогнал. Если бы я не видел, как пастор Сандей любит людей и общается с людьми. Но это не себе комплимент. Но я просто хотел вам сказать, что, допустим, если у тебя... Почему он это говорит? Он говорит пример. Он объясняет. Когда у нас духовный совет. У нас был духовный совет. Я тогда был пасторский совет. У нас были Юрий Иванович здесь, нет? Были такие люди, как Юрий Иванович, Наталья, Потапаева.
они любили спорить очень тогда. Они были новообращенными, только из мира пришли. Вы не представляете себе, что творилось в пасторском совете. Особенно Юрий Иванович. Он может взять полный контур на собрание, и я сижу там как дурак. И слушайте дальше. Слушай. И все ребята, эти молодые, Саша и Сергей был, пастор Сергей, они мне говорят, устраните его, выгоните его. Пастор, как ты можешь сидеть, как ты можешь это, изгоните. Вот, это знает, вот, пастор только что пришел. Пастор Анатолий, Святошина, пастор Слова Благодати, он знает. Он был на некоторые эти собрания в начале церкви. И я там сижу, и только терплю. Слушайте, это потому, что когда я еще учился в университете, меня, как журналист, в университете учили слушать людей. То мало людей умеют слушать других. Так, я это учил в университете. Но, в общении, теории, практика, общение с людьми, как журналист. Но, я другое учил в Библии. Я учил удержать свои эмоции. Долготерпение и воздержание. Это все плоды Духа Святого, которые должны быть в нашей жизни. Слушай, дружи с Галатам 5 главе. Дружи хорошо. Если ты хочешь добиться что-то в жизни, ты должен быть человеком, который контролирует свои эмоции. Поэтому, благодаря этому уроку, который Бог уже мне преподал давно, до того, как я стал пастором, я не разогнал Наташу. Представляете себе, если бы я выгнал Наташу из церкви, я вам скажу, между прочим, пару людей оставили церковь из-за Наташи и Юры. Но и люди удивляются, почему я их не выгнал. Слушайте, я благодарю Бога, что я не выгнал. Сейчас через Наташу в церковь не пришли, может быть, либо пришли, либо утвердились, человек, наверное, 200 или 500. Завтра мы увидим. Вы знаете? И слава Богу, что я ее не выгнал на самом деле. Я бы сам никогда это не делал. Мне нужны помощники. Вот, поэтому у вас будут такие ситуации. Слушайте, братья, в лестнице, которую мы называем лестнице величия, или лестнице возвышения, вы встретите массу ситуаций, которые будут бросать вызов вашей эмоции, вашим чувствам, которые будут раздражать вас до смерти. Вы не сможете избежать эти вещи, эти проявления в лестнице возвышения. И если вы не сможете себя владеть, слушай, ты упадешь обратно вниз. Люди оставят тебя, люди изменят тебя, люди выбросят тебя. Ты сам даже устанешь однажды и говоришь, что все, я не могу больше, иду, или вообще ухожу отсюда. Потому что ты не победил себя. Потому что ты не победил себя. Ты не одержал победу над своей плоти, над своей эмоцией, над своим чувством. Вы слышите меня? Поэтому я говорю вам, одно из условий, один из пунктов для человека, который хочет стать великим в жизни, это чтобы он смог и сумеет управлять свои эмоции и чувства. Это один из способов, как тебе развивать свои скрытые потенциалы. И пока ты управляешь свои эмоции и чувства, ты обнаружишь, что Бог выращивает какие-то лучшие качества в тебе. Когда ты контролируешь свои эмоции и чувства, ты видишь, что у тебя появляется долготерпение, воздержание, любовь, которые гораздо лучше и которые привлекут людей к тебе. Привлекут к тебе людей. Однажды я помню, когда была одна библейская школа такая в Киеве, наши люди там учились. И это таких первоклассные учителя приезжали туда. И этот директор школы, он любил критиковать людей. Я думаю, что он уже освободился от этого сейчас. Но тогда он имел эту проблему. И люди приходили отсюда всегда с двумя мыслями.
их церкви, неважно, какую церковь ты ходил. Даже есть наши церкви. Люди приходили с этой библейской школы и видели все не так. Я говорил им тогда, что этот человек начнет церковь. И действительно он начал церковь. Я говорю, если кто помнит, кто там учился, я говорю, через год, после нашей церкви у нас было около 1000 человек. Я вам гарантирую, я посмотрю, я не буду спорить. Он больше, может быть, он больше меня знает, или больше помазанников приезжает туда, или в эту церковь, или в эту библейскую школу. Но я знаю одно. Характер человека, сердце, насколько ты подготовлен, насколько твоя сердце готово, насколько ты, ты сложен, насколько твое сердце, насколько твой характер формирован. Это не только знание твое, или твое помазание даст тебе успех в служении. Я сказал, у нас уже около 1000 за год. Когда он начнет свою церковь, посмотрим, сколько будет через год. Я думаю, у него сейчас уже 3-й год церкви, наверное, где-то 100 человек. Несмотря на все помазания, все помазанников. Слушай, ты не можешь подняться в лестнице славы и лестнице величия в этой жизни, если ты не будешь уметь управлять свои эмоции и чувства. Я вам скажу, чувства, критиковать других людей, других проповедников, или других людей, это не плод Духа Святого. Даже если они плохие, Библия говорит, что любовь покрывает все. Любовь не радуется неправдой. Любовь не завидует. Любовь, наоборот, огорчается, когда у кого что-то не получает. Братья, почему я это знал? Я думал, что у него будет через год только 100 человек. Я не думал через 3 года. Почему? Потому что не только помазание делает работу. Ты не можешь подняться в лестнице величия, если ты не поставишь, порядке 5 главу Галата. Если ты не разберешься дела плоти, полностью контролировать его и начинать просить и расти плода Духа Святого. Было время в моей жизни, когда я еще учился там, Бог говорит, просто занимайся. Я занимался 2 месяца на этой главой. Господь, этого у меня нет. Этого у меня нет. Этого у меня нет. Это еще есть у меня с плоти. Это еще у меня, дела плоти еще есть. Помоги мне, Господь. Потому что где-то это поставит тебя в засаду. Или как мы говорим? Засаду? Ловушку поставит тебя. На твоей пути к успеху тебя поставит ловушку. Поэтому многие из нас, кого Бог хочет использовать, кого Бог хочет понять. Поэтому многие из нас мы не можем выйти из пустыни. С пустыни в пустыню, пустыни в пустыню. Почему Бог это допускает? Потому что Он хочет, чтобы в этой пустыне ты потерял все твои проблемы, все твои дела плоти. Поэтому Бог, Он не может себя избавить от пустыни твоей. Потому что ты от одного освободился, нахватил другое, или от третьего еще осталось. Поэтому Бог, потому что Он любит тебя. Он хочет тебя использовать, Он хочет тебя понять. Поэтому Он просто отправляет там гулять в пустыне. Потому что нужно было бы, чтобы робшущие, и чтобы они либо перестали роптать в пустыне, либо чтобы они погибли. На земле обетованной. Вы слушаете меня? Не все, кто вышел из Египта, наследуя землю обетованной, какие-то преобразования должны были произойти внутри нас. Братья и сестры, никто из нас не призван оставаться внизу. Нет, мы все рождены с одинаковыми потенциалами. Нет, может быть, лучше какие-то у кого-то. Но в каждом человеке Бог вложил что-то, что должно его сделать человеком. Каждому Бог дал какой-то талант. Может быть, Он дал тебе 5, не 3, или кому-то еще 1, но у тебя есть что-то. Что-то, которое довольно и достаточно, чтобы сделать тебя человеком. Но что ты будешь делать с этим? Инвестировать, вложить это куда-то, или похоронить в землю. Это твое дело. Это то, что определит твое место в жизни. Вы слушаете меня?
Следующий пункт, который я бы хотел вам дать, который поможет вам развить и развивать в вас свои потенциалы. Развивать в вас свои потенциалы, скрытые потенциалы. Вернее, до того, извините. До того я закончу эту тему. Я возьму еще другой пример. Как контролировать свои эмоции и чувства. Братья, есть разные в жизни плохие поведения. Например, что? Может быть, зависимость. Или просто какие-то вещи, которые нравятся нам делать. Но которые нездоровые. Допустим, слишком много кушать. Это может тебя помешать в жизни. Вы не верите в это? Ты можешь стать больным 30 лет. Или слишком много смотреть телевизор. Или просто, все то, что плод хочет. Слушайте, я вам дам то, что вам поможет выбираться от этого. Now, я все могу, я свободен ко всем, то есть, как это называется. Я имею право на все, или как? Все мне позволительно, но не все полезно. 1 Коринфянам 6, да? 1 Коринфянам 6. Послушайте, все позволительно, 2 Коринфянам 6. Все позволительно, но не все полезно. Но слушайте дальше. Братья и сестры, то, что мне помогло, это я начал это делать, когда я еще был в миру, оказывается, что я имею другую зависимость. Я не знал. Но, когда я стал христианином, это мне помогло очень сильно. Я принял в себя решение, чтобы никогда не был завистливым от чего бы то ни было. Зависимым. От чего бы то ни было. Ни от пищи, ни от питья, ни от дружбы. Извините, вроде бы это эгоистично или как это жестоко. Но не то, что я не буду дружить с людьми, или не буду любить людей. Я люблю людей, вы знаете это. Но я не стою на это. Если, допустим, ты предал меня, вы знаете, есть некоторые люди, которые не свободны от этого. Вроде бы неплохого, ничего плохого там нету. Иметь, друзей, хорошо, но не быть завистливым. Вы знаете, что есть люди в жизни, которые имеют друзей, или, их друзья или друг подвел их, и с этого начали их проблемы. И их жизнь как бы закончилась. Вы знаете, есть такие люди, которые страдают до сих пор, или которые упали в жизни, которые вообще стали никто в жизни, только благодаря тому, что они кого-то верили когда-то. И это человек разочаровал их. И они не могли вырваться с этой ямы до сих пор. Вы знаете, что есть такие люди в жизни? Вот, поэтому я принял свое решение не быть завистливым ни от чего. Ни от водки, ни от... Я заметил, что потому что я не пью, меня всегда приглашали в это самое, в дискотеки и так далее. В вечере, день рождения, не дискотеки, нормальные вещи. Я заметил однажды, что я стал зависимым от пепси-кола. От напитки такие. И мне пришлось контролировать, мне пришлось молиться об этом, мне пришлось освободиться от этого, мне пришлось удержаться от этого. И потом, когда я женился, почему-то здесь люди начали подарить нам с женой шоколад слишком много. И я не знал, почему шоколад надо куда-то их деть, я думал, надо помочь жене. Не, я не знал, как лучше сказать, но, потянуло туда. Это жертва. Я думал, лучше сказать, потянуло туда. Я не мог себя контролировать в этом направлении. Потому что жена не кушала, они лежали постоянно. Там некоторые из них были очень хорошего качества. Да, есть некоторые шоколады, которые очень хорошее качество.
И как раз только тогда начали появляться эти сникерсы, марсы. Раньше их не было. Поменьше видели, их не было искушения. И тут все начали на каждом шагу. Да, и я, конечно, не пил, не курил, но ударился туда. Да. Потом я заметил, что я стал зависимым от шоколада. И мне пришлось работать над собой. Даже сейчас. У меня, допустим, пост иногда. И я во время поста пью сок. Вы знаете, что я заметил? Серьезно? Я заметил, что я начинаю быть зависимым от сока сладкого. Это, вы знаете, натуральный сок, который хороший. И поэтому я сказал этому брату, он поставит, вы заметили? Он поставит там какой-то ананас или как-то. Да. И я сказал ему, убери. Он говорит, что? Он говорит, сегодня вы можете пить? Я говорю, нет, как раз сегодня я не могу пить. Он говорит, найди что-нибудь другое. Газовое, не сок. Но почему я это делаю? Просто потому что я хочу себя контролировать. Я хочу остаться собой. Я хочу остаться личностью. Всю свою жизнь. Я не хочу быть однажды зависимым от шоколада, или от пепси-кола, или от сока, или от, от друзей, или от церкви. Даже от церкви я не хочу быть зависимым. Вы замечаете, что раз в неделю, раз в месяц, я вообще ухожу, не прихожу в церковь, не проповедую. Я не хочу быть зависимым от кафедры, или от церкви, или от чего бы то ни было. Я хочу остаться личностью. То есть, что бы ни случилось, моя жизнь не разбита в любом случае. Вы слушаете меня? И я думаю, это не, это не, как мы это называем? Это не эгоизм, это не жестокость. Это не жестоко, это не то слово. Это не то, что я делаю, что я управляю свою жизнь, и мне не касается то, что происходит с людьми. Нет. Это хорошо. Да, просто быть зависимым от Бога. Просто остаться человеком. Я знаю людей, которые дружили с девушкой или с парнем, и девушка их бросила. И они перестали, они потеряли всю голову. Они перестали ходить в церковь, начали пить. Вообще, кошмар какой-то произошло. Или у кого-то муж умер. Потому что муж умер, она упала в депрессию до 5 лет. Не видела свет, не видела пищи нормальной, не видела жизни. Братья и сестры, давайте скажем истину. Если мы хотим достичь что-нибудь в этой жизни, нам придется иметь действительно власть над своим чувством и эмоцией. Просто иметь власть, иметь способность контролировать их. Вы думаете, что я говорю вам понятно? Слушай, напишите эту фразу, то, что я скажу. Ты не сможешь никогда завоевать город или царство. Ты не сможешь никогда завоевать город или царство, пока ты не завоюешь самого себя. Now, if you want to write that in English, you cannot fully conquer kingdoms until you have conquered yourself. Пока ты не завоевал самого себя. Слушайте, великие люди, напишите дальше, великие люди, они являются прежде всего мастерами над собой, над самим собой. Мастерами над самим собой. Мастер над собой. Хозяин над собой. Если ты хочешь быть лидером, ты должен быть мастером, хозяином над твоими эмоциями и чувствами. Хорошо, дальше. Давайте откроем притчи 16:32.
Притчи 16, 32. Притчи 16, 32. Потом мы добавим Экклесиаст. Какой? Добавлю твои идеи к моему. Экклесиаст. Но давайте сначала до Екклесиаста. Сначала посмотрим Притчи 16:32. Алло, вы здесь? Между прочим, не вам позвонили. Кому звонили, не шумел. 16:32 Притчи. 16:32. Долготерпеливый лучше храброго. Слушайте, размышляйте над этими словами. Долготерпеливый – это значит человек, который может владеть своей эмоцией, свой гнев, свое раздражение, который может быть терпеливым. Не только терпеливым, но долготерпеливым, он лучше, чем храброго. Слушай, не важно, сколько у тебя силы, и не важно, насколько ты храбрый и смелый. Если ты не можешь держать свои эмоции, ты не добьешься многого в этой жизни. Почему? Потому что написано: долготерпеливый лучше, чем храброго. Не важно, насколько ты храбрый. Но вы знаете, что слово храбрый – это слово для завоевателей. Это для воинов. Вы знаете это, да? Но если воин, сильный воин, не важно, насколько он сильный, не умеет себя владеть, он однажды побежит на стрелу врага. Потому что он не мог себя бережить и владеть. Поэтому, братья и сестры, твоя сила не настолько, насколько ты знаешь, и насколько ты можешь работать, и насколько ты можешь делать. У тебя лучшая сила в том, насколько ты сможешь себя контролировать, владеть собой. Но вы не пишите то, что я говорю. Тогда вам придется взять кассеты, потому что это слишком важные истины, которые вам надо писать. Слушай, братья и сестры, давайте перестанем оценивать себя, как люди привыкли себя оценивать миру. Мы думаем, если я хороший профессионал, или я хороший, как профессионал, да, или хороший работник, или хороший специалист, то у меня нет проблем. Слушай, какой бы ты ни был за хорошим специалистом. Now, если ты хороший специалист, и не умеешь собой владеть, oh God, тебя выгонят на следующий день. Вы слышите меня? Поэтому и написано: долготерпеливый лучше храброго. Это значит, что нам нужно искать прежде всего? Долготерпение или храбрость? Не совсем убедительно. Что нам лучше искать? Долготерпение или храбрость? Потому что лучше жить по слову, чем это пережить на практике. Следующая фраза, которая в этом стихе написана, 32, 16 глава, Притчи. И владеющий собою лучше завоевателя города. Что я сказал? Владеющий собою лучше завоевателя города. Я вам дам такой пример. В 80-х годах были 4 наиизвестнейшие проповедники в Америке. Бог поднимал их служение через телевидение.
самый большой и самый популярный из них был Джим Бейкер и Джимми Сваггарт. Я не вину их, они уже покаялись, уже хорошо. И за ними шли Пат Робинсон и Пол Крауш. Эти люди имели служение, которое каждый год давали где-то $1 миллиард. 8 миллиардов и так далее. Это христиане. Всемирное служение. Это были самые, в 80-е годы, это были самые известные, самые мощные евангелисты мира. Джимми Сваггарт и Джимми Кейтер. В это время многие из нас еще не были верующими. И мы не знаем западный мир. Но на Западе они имели трансляции, свои телепередачи во все континенты мира. Слушайте, братья, они завоевали многого. Они имели свои царства. Слушай, вы не говорите там. Они свои собственные дома, они жили в дома, которые стоят $1 миллион. $1 миллион только построить, где они живут. Они имели собственные самолеты, поднискурка. Бог дал им огромнейшее помазание, огромнейшее служение, огромнейшие ресурсы. О, Год! Некоторые из них имели ресурсы, деньги, свои собственные, которые больше, чем всего города Киева, всего правительства Киева, или всего правительства каких-то стран мира, африканских. Только один человек. Бог доверял им такое помазание. Они были верующими, они были проповедниками. Разве это не чудесно? Но были некоторые скромные. Пат Робинсон, он был вообще 20-ку и 30-ку телевидения, это известности. Или вообще никто не слышал много о них. Пол Крауш так, ничего, 10-ку. Слушайте, в конце 80-х годов что-то случилось. Эти люди, я могу их назвать, те, которые я сказал, что имели все, можно было их назвать можно было их назвать завоеватели города. Они завоевали не только Америку, они завоевали весь мир. Слушайте, я теряю ваше внимание, я чтобы вы были внимательны. Они завоевали весь мир, но не завоевали, не были мастерами над собой. Не завоевали собой. Себя. Не завоевали себя. Слушайте, что-то случилось. Этот Джимми Сваггарт, его нашли проститутками. И фильм есть, где он ласкает проститутками в гостинице. Он несколько лет жил вот так. Порнография, проституция. Никто не знал. И он проповедовал тысячами, десяткам тысяч по всему миру. До 200 тысяч. Он завоевал мир. Но у него была проблема. Он не мог контролировать мастурбацию. Он не мог контролировать, порнографию. Он наслаждался порнографией. Он не мог контролировать. Бог ему дал помазание, Бог не собирает, но он не мог освободиться от порнографии. И когда порнография шли, он проповедует сегодня, поедет в гостиницу, чтобы никого не было, и нанимает, платит женщина, чтобы быть, раздеты перед ним, и его поймали. Он потерял, потому что он как завоеватель города, который не владел собой. Он потерял все свое служение на один день. За один день он потерял все служение. Джимми Бейкер, у него была другая проблема. У него тоже была женщина, но у него были разовые женщины. Он не каждый день, он просто секретарем жил. И кроме того, он не контролировал себя, не владел собой в области финансов. Деньги. Ты уже миллионер, все равно. Строить бассейн, строить сауну, строить того. Неплохо, ничего плохого в этом. Но если ты становишься, завистливым от денег, которые Бог тебе дал, чтобы просто тебе помочь, ты становишься завистливым на них,
Ты все, ты конченый человек, не дай Бог. Человек конченый. Что случилось? Он тоже упал. И не только потерял все, его посадили в тюрьму 7 лет, да? На 7 лет или сколько? По-моему, на 7 лет. Я не помню сейчас. На сколько лет. Он попал в тюрьму. Это человек, который имел свою империю, свое царство, который владел миром. Но послушайте вторую часть истории. Пат Робсон, Пол Крауч, которые не были никто, но они были дисциплинированными. Их знали как очень праведные служители, очень осторожные, очень... Они искали быстрый успех. Но они просто росли нормально, но имели власть над собой. Сегодня, когда эти люди уже давно упали, Бог понял эти. И их успех остается до сих пор. И до завтра останется. Братья и сестры, ты можешь думать, что я имею власть и силу, чтобы завоевать город. Но я говорю вам, что ты не можешь избежать, ты не можешь перепрыгнуть Божьи принципы возвещения. Вы слушаете меня? Ты не можешь перепрыгнуть Божьи принципы возвещения. То есть, если Бог говорит, что плоды духа абсолютно необходимы для тебя, если Бог говорит, что победа над делами плоти тебя нужно держать, слушай, концентрируйся на этом. Без этого ты не можешь закончить эту лестницу славы. Ты не можешь подняться. Ты не можешь, есть определенные планки, определенные уровни, которые ты не добьешься. Даже если ты добьешься твоей силой, или чьей-то помощью, ты окажешься внизу однажды. Почему? По какой-то простой причине, что ты не владел собою. Вы слышите меня? Что ты не владел собою. Поэтому написано, что владеющий собою лучше завоевателя города. Теперь, что вы скажете? Кто лучше теперь? Джимисвагат или Патробиса? Бог уже простил Джимисвагат, он же покаялся. Но сейчас у него человек, наверное, 500 или 50 в церкви. А у него было 10 тысяч в церкви. В прошлом году или позапрошлом году, когда это случилось, из 10 тысяч у него церковь уменьшилась до 70 человек. Что ты скажешь теперь? Кто лучше, владеющий собой или завоеватель города? Братья и сестры, когда ты сможешь владеть собой, Бог откроет тебе источники, твои потенциалы, даст тебе возможность и способности двигаться выше, и идти, и развивая другие потенциалы, которые у тебя были закрыты. Вы слышите меня? Я просто как пример это дал, я извиняюсь, я не люблю говорить о многих людей, о других людей, особенно служителей. Бог уже простил их, они уже вернулись. Сейчас, опять, после того, как Джимми Бекер вышел из тюрьмы, он написал книгу «Я каюсь, я был неправ». Он раскаялся очень сильно. Сейчас он один из опять самых популярных проповедников в Америке. Потому что люди опять слушают его историю. Он был великий. Сейчас он упал. Он стал самым скромным человеком. И Джимми Свагат тоже покаялся, раскаялся. И он проповедует тоже. Божье помазание на него. Только люди уже не идут, как раньше шли. Но ничего, Бог простил его. Так что я не хочу, чтобы вы осуждали этих людей вообще. Это не наша проблема. Но я просто говорю как пример, что это поможет нам. Если мы сможем лучше стремиться к тому, чтобы владеть собой, чем построить город. Мне подсказали Екклесиаст, давайте быстренько закончим. Екклесиаст 9, 15, 13 стиха. Екклесиаст 9, 13 по 15. Екклесиаст 9. Вот еще какую мудрость видел я под солнцем, и она показалась мне важной. Город небольшой, и людей в нем немного. К нему подступил великий царь и обложил его, и произвел против него большие осадные работы. Но в нем нашелся мудрый бедняк, и он спас своей мудростью этот город. И однако же никто не вспоминал об этом бедном человеке.
Так. И сказал я, мудрость лучше силы, и однако же мудрость бедняка пренебрегается, и слов его не слушают. В принципе, не совсем подходящее место, но ничего, мудрость тоже хорошо. И, короче, но то, что я сам готовил лучше, Притчи 16:32. Это вы можете писать. Притчи 16:32. Аминь. Видите, Коринфянам там написано, брат говорит, что первый признак апостола это терпение, а потом уже чудеса и знамения. Так что владеть собой своей мысли тебе не помешает в жизни. Аминь. Это тебе поможет, это тебе даст фундамент тому, чтобы ты мог развивать свои мысли. Слушай, особенно когда ты не женат, я это пережил очень здорово, ты знаешь, при Советском Союзе люди не боялись Бога многие люди, потому что они даже не знали, что Он есть. И многие люди, по крайней мере, где я учился в университете, люди просто о Боге, когда я начинал говорить о Боге, они думают, что я вообще уже поехал, они вообще думают, что я вообще больной. То есть люди не имели такой принцип, как мы сейчас. 10 лет, 20 лет тому назад в Советском Союзе, 15, 12, люди не имели принцип страх Божий. Только маленькие верующие их считали за штундами, что есть у них все поехало. А большинство людей просто жили так. И именно в таком атмосфере Бог решил меня воспитывать. И я благодарю за Бога за это сейчас. Потому что у вас, поэтому молодые люди, то, что вы говорите, у нас искушение, сколько искушений. Я смотрю, я говорю, конечно, есть тоже искушения, много. Но намного легче жить сейчас. Церковь каждый день, телевизор, проповедь. Слушай, кассеты есть, слушай, что тебе еще надо? Только желание одно теперь остается. Но тогда вообще ничего нет, со всех сторон, только противоположность. Поэтому, братья, давайте будем стараться владеть собой. Это нам поможет. Потому что теперь в служении, я вам скажу, там не здорово помогает. Даже как сейчас, как пастор, когда вы пастор или вы лидер, вы поймите, что я говорю, если вы пастор, у вас будет сотни, массы возможностей поступать по плоти, по страсти, по чувствам, по эмоциям. У тебя будет масса случаев. Я предпочитаю обижать людей, иногда я так поступаю просто, чтобы себя сберегать, с людьми моими, которые близко ко мне, потому что мы должны владеть собой, а то мы потеряем все то, что у нас есть сегодня. Аминь. Я думал, что я смогу пройти еще 2 пункта сегодня, но не получилось, братья. Только 1. Почему так долго? Была свадьба. Вспомнил. Как вы думаете, стоит помолиться об этом? Вы думаете, стоит помолиться об этом? Но это место Писания очень актуальное. 16 притчи 16:32. Мы продолжим, конечно, пасторскую школу через 10 минут. Но давайте будем молиться по этой школе сначала. Притчи 16:32. Долготерпеливый лучше храброго, и владеющий собой лучше завоевателя города. О, Господь, помоги нам, Господь. Помоги нам, Господь. Помоги нам, Господь.